боксером. Хочу быть боксером. Я научусь. Ты не трус, сдержанный. Но на ринге это не поможет. И это боксеру ни к чему. Снижает темп. Компания «Дикая банда». Говорят, нас мало. Пусть знают, мы готовы и мы хотим принести пользу. Мы очистим нашу Испанию, очистим Европу. Кровь и честь. Вот что главное. Воспрянь отчизна. Кто тебя прислал? Мы кого попало не принимаем. Я хочу научиться боксировать, как черный. Хочешь сказать, как занюханный нигер? Проваливай отсюда. Нет, подожди. Ты зачем наезжаешь? Грубишь моим парням. Они подонки. Учи боксировать. Он сделает то, чего ты не можешь. Давай, давай. Так. Ты размечтался? Здесь не прохлаждаются. Работать. Давай, Хулиан. Знаешь, почему Фрэнки тебя победил? В нем нет ненависти. Фашику вроде тебя не понять. Каждому, кто не нравится, башку не проламывают. Люблю твои тренировки. У Карло Монте другое лицо, когда вы заканчиваете. Ты выиграл первый бой. Радуйся. Слушай, поганец. Луис, не хочу мараться. Перестань. Поговорим там, где нет быдла. Идем. Я остаюсь. Ну и пошел. Ты быстрый и по-настоящему опасный. Скорпион. Имя для боксера. Эй! Ну-ка, парень, покажи, что можешь. Давай. Раз, раз, два. Есть. Фашик связался с черной девчонкой. Я сыт по горло этим дерьмом. Да? Да. Хорошо. Кто это? Мой брат. Брат? Что ты делаешь? Не знаешь немецкого? Еще бы, дрянь черномазая. Для всех важно идти вперед, быть вместе. Стой! Вы все долбанные скинхеды, это точно. Не знаю, что сказать. Ничего, иди отсюда. Пожалуйста. Сукин сын, я тебя убью. Пустите! Это единственное стоящее место в мире. Меня нельзя заставить. Не облажайся. Обещаю. Спасибо, что помог с Хулианом. Он стал другим. Это здорово. Алекс Гонзалес. А если рассказать им, как ты на нас наживаешься? Все эти речи. Ты ничтожество. Все мы ничтожество. Карлос Бардем. Я хочу быть боксером. Хочу остаться. Помни, что здесь твоя семья. Ты ее выбрал. При участии Хавьера Бардема. Алиса, прости. Скорпион! Волк всегда силен только в стае. Влюбленный скорпион, режиссер Сантьяго Занну. Скоро в кинотеатрах.